Друзья, привет! Давно у меня тут не было с новыми рецептами. Я тут все экспериментирую с новыми рецептами макарон. И вот решил сегодня показать один из рецептов, которых я тоже все пробовал, прибавлял, отнимал, добавлял, убавлял. В общем, нашел нормальную середину. Поэтому тут у меня будет сегодня шоколадный макарон. Тут у меня альбумин, то есть он будет на альбумине. Знаете, яичный белок, но яичный белок. Но в основном тут на, э, акцент на альбумине. Сахар. Тут у меня миндальная мука, сахарная пудра. Ну и какао, какао локализированное. И рецепт, как обычно, будет в описании под видео. Так, И здесь будет, знаете, что-то наподобие швейцарской меренги. Знаете, как и швейцарская меренга и не швейцарская, поэтому мы будем просто белок греть не на водяной бане, а просто в горячую воду поставим и будем сахар с, бел с белком размешивать пока сахар растает, поэтому тут как бы сказать наполовину на швейцарской меренге, так вроде все, здесь у меня уже просеяно раза три, этот момент не, пропускай, не пропускайте, все, Начнем делать В горячую воду, ставлю туда мою емкость, так чтобы она сахар, Все. и будем мешать, пока не растает сахар. Все, друзья, сахар растаял. Можем убирать баню все, теперь взбиваем ну, где-то минут 5-6. Я поставил на 6 минут и буду смотреть. Тут важно по... ориентироваться на консистенцию, не столько по времени. В среднем 5-6 минут. Все, друзья, 6 минут. Видите, как оно... То есть вот это как раз та консистенция, которая нужна. Сейчас, если получится. оно получается такое. Если получится цвет. Видите, оно как и мягкое, такое не колу, но и клювик вот этот, который всеми любимый. Вот если показать. Видите, тянется она. Ну и в тот момент он же мягкий получается. Поэтому ориентируйтесь. Если мощный миксер 5.6, ну если такой более низкий, то ну, минутки 7. То есть, если видите, видите, как она прям... То есть не, не колом, а вот знаете, как жвачки или еще что-то такого характера. счищу кто-нибудь бы придумал как бы еще быстрее очистить вот эти венчики вечная проблема видите оно как бы и сметана или как йогурт такой знаете густой Все, теперь сюда высыпаем сразу всю миндальную муку И здесь, друзья, тот вариант, когда нужно будет вымешивать до ленты. Еще буквально пару движений. Вот, друзья. Сейчас. Все. тут главное не переборщить. Видите, она как тянется, прям резиной не рвется. И тонкая, и толстая вот такая. Если видно на этом лента вот это сама, видите, она прям не прорывается. Хоть как вот такая консистенция нужна. Все, теперь берем, ну, соответственно, мешочек. Все, друзья, сейчас немножко отстучу, так сказать, принципиально практически ровно то есть крышечки не сильно такие пупырчатые ну маленько еще отстучу чтобы выровнять и все друзья теперь оставляю ну, отправляю сушиться я это буду делать в коридоре у меня там прохладно то есть прохладное место сушится минут на 20 и за это время включайте духовку тут уже ориентируйтесь на свою духовку у меня 150. Все, и как подсушится, выпечется, включу, покажу, как получилось итоговый результат. Ну что, друзья, макарошки мои готовы. Теперь отлипание от тефлона. Вот. Донышко, верхушка, все так перевернусь что есть и будем изучать поверхность видите какая конечно. Видите, какая. Так, наверное, можно было видно. Юбочка. Прям. Да. Вот. Прикрою свет. Чтобы видно было. Вот такая вот юбочка. Вот такая вот поверхность. Она такая, знаете, даже глянцевая, просто свет так падает, неудобно. А если свет от лампы, то вообще ничего не удачи. но ну, думаю в принципе видно какой он получается вот такой он донышко, вот. то что они изломаны, то у меня тефлон такой весь уже маленько постаревший, все теперь посмотрим что там внутри вот. Видите, тут уже полная. Так что вот вам вот, еще один вариант шоколадных макарон в копилку нашу. Сейчас покажу. Видите, какие они все один к одному. вот такие вот сами донышки меня, так что если этот вариант тоже зайдет буду в принципе они все хорошие варианты так что и этот пробуйте а я как обычно буду продолжать еще экспериментировать и сюда выкладывать. А вы уже смотрите, какой вам удобно, темы пользуйтесь. Сейчас найду пара. В принципе, все, друзья. Сдружу сейчас мои крышки. все готово так что друзья всем желаю удачи в новом творчестве так сказать в новой задумке если будут вопросы как обычно пишите будем разбирать что так как а пока всем пока